Good day. My name is Viktoria Popova. I'm a human rights defender from Moscow Housing Ecology Committee and Human Rights Libertad. Well, this video I will try to make in English and in Russian because it's very important for everybody, okay? The things that I show that I need to explain it to you, that we need to investigate worldwide. We need to investigate these cases of murders in school, okay? Because these cases, I will explain it now, but I will start in Russian because it's difficult, you know, to translate, because sometimes I can forget about some important information. That's right, I have wrote a special note. Well, let's start. Bert Hacke, who is such a misery hacker that steals 8 rubles, okay? Because I think such hackers like Assange and other hackers didn't find themselves on the garbage, okay, to steal 8 rubles from the victim of tortures and human experimentation. So this bad hacker doesn't give me to grab it from computer. And I will grab it from phone, but I hope you will see it. Okay, here blurs vision. Look, I will explain to you. То есть, смотрите, массовое убийство в Виндоне, 11 марта 2009 года, 70-й день, осталось 295, это код вообще пандемии, то есть это достаточно опасный, 3 к 11 идет. То есть, смотрите, парня зовут Кречмер, Тим Кречмер. Дальше переходим. Вчера я наткнулась, то есть, смотрите, извините, сейчас, секунда. Вчера я наткнулась на некоторые записи в книжке старой Советского Союза. Сейчас. То есть, смотрите, вот, на разных полюсах одной оси. В первой четверти нашего... Так, хакер мешает. Знаете, ну кто-нибудь уберите эту тварь, блин, просто не знаю. Эрнст Кречмер, 1888 год, 1964 год. Это психиатр. То есть, смотрите, переходим. Это из старой книжки я взяла, вот он. Эрнст Кречмер, немецкий психиатр. Родился 8-10, 8 of October. And here... He died on the 8th of February. So, Кречмер. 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 So, and now I will show you. Just one moment. This one. This murder of this guy from Kazan on 11th of May. He has this special code of 12th of August when 12, 21, or when we have 41, okay? 141 day left, and of course this piece of shit, this 233, okay, and also this guy died. So, just wait a little bit. Sandy Hook, 7, and no, I will show you which is related. Columbine. Look, Vladislav Rosliakov, here,
Владислав Росляков and case, look, 11, 11:07, 07:11, and 17:10, look here, Sandy Hook, 4, 1, 4, 1, 37 and Sarah Bed, and this one, 70:00, like here, 1, 7, 1. So, look, this guy from Sandy Hook. Hook, we call normally, то есть Sandy Hook мы называем, это вообще триггер. Что такое hook? Это триггер в голове, когда используется просто голос череп, соответственно, как было у Ильяза вот в Казани, вот Керченский стрелок. То есть смотрите, Керчь, this one. Do you see Kerch? Kerch, Kretch, Tim Kretschmer. Do you see this? So. Kerch, Kretch, Tim Kretschmer, Sandy Hook trigger, and this goes 1, 7, 1, and this, you know what is related to psychiatrist Kretschmer? Do you see this? I will explain in just 1 minute. I saw it number 10 and 8, his birthday. And okay, somebody related with 12th of August, 21st of August, 20th of August. One or something related with his with this man. And with his professor Kreplin, I don't remember, just 1 moment. Обет верности профессоров немецких университетов и средних школ Адольфу Гитлеру, национал-социалистическому государству. Something, you know, related, and his, just 1 moment. Just 1 moment. He doesn't give me to show you, okay? He wastes my time. These people must be sentenced to death penalty, okay? So you can understand that this case of psychiatrists who kill people, okay? Who make human experimentation. And this will, Emil Kreplin. German psychiatrist and... he's a founder of Dementia Praecox, psycho, okay? So, Kretschmer, the fair, look, 13th of November, the night from the 13th of November to 14th of November, 14-11,
141 left. 12 of August. And the Sphinx, okay, because the Pharaoh Ronald, it's a radio frequency. If the radio frequency, this special day, just watch it, this 14th of November, the night of 14th of November. This piece of shit is related to all these crimes. Kretschmer. Kerch. The Fail. Sandy Hook. This one. Eraguro. Just watch at this piece of shit. What they do. These psycho people. Please, this video is not for sensitive persons. Not sensitive, so sorry here. He shuts my mouth and making me forget English. So this thing. Okay, I will just explain it to you. For example, these psycho people, don't watch, please, okay? And just block to your children all this shit because it came from Japanese studies. You know, just, you know, like this. Look, mutilation. Okay, something fucking, okay, то есть, как я вам уже говорил, это нечто совокупляющееся, да? Это психопаты японские, ублюдки, насильники. Так, дальше. Тим Кречмер, Винден, Виндо, Винд the Clock, 48, 11 of March. Владислав Колумбайн, Дельта, a suicidal project, you know, just to make all these things are related to this shit, okay, these crazy psychos. These people must be sentenced to a death penalty. And here we have. And purchase of gun. You know, here I saw something special, but nowadays I didn't put, but purchase of gun, he bought a gun on this special code, okay? I just watch it. And Sandy. Oh, there are just few codes, okay? 11 of April, left 141, left 11-4, the 4th of November, the 14th of December, this one, the 14th of November and October, and of course left and the day. For example, like the day of at 12th of August or 21st of May, okay. I go to the next position, just one moment. Do you see this?
Look, I would like to explain to you. This one, do you see, a forbidden and absent mortgage, you're punished. Do you see it in Russian? Ты наказана. Запрещено, отсутствует ипотека. And here we have German. I wrote it when I put a comment to on the day of human trafficking, okay, trafficking in persons. So this is German website, and I wrote it when I started crude oil and gas, okay? But this one wrote my mother, forbidden, and the absence of mortgage, and you are punished, okay? Because this code I wrote from this code. I wrote from when I started special things crude oil and gas, okay? And you know what? My parents have mortgage with 60 years, because all my life we have been living in one flat, okay, for the person. Sleeping on a child, okay. And honestly, I will explain to you that my mother, one of the very important specialists in my province, okay, because she have very narrow studies. And I will explain to you. Yesterday they called to my mother from Sberbank, Greece, okay. And they say to you that she need to pay more money for mortgage. The mind control operator started to humiliate her. And it is everything related. I will show you where. Just one moment. I have... Do you see this? Important. And before this, they call to support, okay? Because when I work on codes, they always go to downloads and I don't like it. I put it on my special, to my special carpet, okay? And this call to support was related to my uncle Anatoly Popov, okay, because I needed to ask help when he has psychological torture in hospitals, okay, because they are killing him, and I need to make everything. So yesterday, this bear, this piece of, okay, knowing that I know a lot of things, okay, that's just a misery, such a misery, you know, because they steal from my parents 10,000 rubles, but I see billions. So it's misery, you're just showing that you don't have penny. These are not my problems, okay, just to say these things. Because they torture my uncle Anatoly Popov. A man who lives a normal life of village, okay? Just making everything for him, for his He shuts my mouth. Making everything for his grandchildren. He is just a retired man, okay?
And in this case, they just have shown me yesterday that this bear, this they don't have pity, okay? Because of course they know that they can't take it from my brain, all my codes, okay? Because even if they will delete my carpets, I have special carpets that they can steal, and I have it in my brain. It is too late to brainwash me. And you know, to steal from my parents 2,000 rubles of mortgage. What can you do in this case that is too late? I don't need to ask for your permission, because you're just a misery, killing children. You can't take it from my brain already, because it is too late. I did that myself, alone, in torches. Nobody helped me. Объясню вам. То есть то, что я вам показала на записи, ты наказана, да? То есть ипотека. Это у меня мама занимается практиками, да, такими вот просто. Знаете, как бы, ну, человек, она тоже, вот, хотя она слушает пси-операторы, вот эту тварь, как слушают в Южной Америке, там, в Бразилии, вот этих ублюдков, рабовладельцев. Вот их вообще запрещено слушать. То есть она записала, то есть у меня шел код, когда я изучала там газ и нефть. Ну, я так наброски делаю, на чем попало, да, то есть, вот. И, соответственно, как бы, это, знаете, такой переходит компьютер один, мама садится там, и вот видите, что она пишет, ты наказана, да? Это Сбер говорит вот для русских слушателей. Причем я это распространю, чтобы посмотрели другие люди. То есть Сбер говорит, что ты наказана, и наказывает ее рублем, 10 тысячами рублями. Потому что они знают, что я вижу миллиарды там, да? Ну, как они могут удалить мои коды, вот понимаете, когда я иногда их писала в агонии? Вот знаете, у меня как идет, вот я всегда начинаю с войны, а потом перехожу на другую, потому что у меня всегда как бы есть иерархия своих вещей. И вот вы понимаете, то есть они моей матери через пси-оператора, моя мама написала, когда там, наверное, занималась там медитацией, ты наказана, да? И причем рядом стоит группа немцев, то есть жертв применения оружия, поражающего излучением, да? То есть вот так они ей показали, и вчера они как бы ей попортили нервы. То есть мама все выполнила, у меня человек просто, как знаете, не то что педант там, как немцы, да, но вот просто она все сделала, объясню вам. Она все отправила, все чин по чину, смс-ок дождалась, скриншоты сделала, все на свете. То есть понимаете, то есть они своровали 10 тысяч рублей сейчас в месяц. Причем я вам так скажу, то есть у меня как бы... Мама у меня особый специалист в особой сфере. То есть у нас вообще в Липецкой области таких специалистов очень мало. То есть, понятно, я не буду называть, что конкретно. То есть, но вы должны понять, что как бы у меня мама именно вот просто работает много лет в такой сфере узкой, что таких вот людей просто очень мало, да. И вот понимаете, мы прожили всю жизнь в однокомнатной квартире, вот эта вот путинская рашка, да, которая даже, понимаете, они даже квартиру не могли дать. Они гнобили настолько. Вот понимаете, моя мать встала в очереди на квартиру, уже меня здесь не было, я уехала. То есть, понимаете, человек, который работает в такой узкой сфере, живет, вот просто прожила 60 лет жизни, да, ту-ту-ту. Мы спали друг на друге, да? И родителям даже не было времени просто вот побыть одни. И сейчас вот Сбер показывает то, что, вот знаете, смеясь над моим дядей Анатолием Поповым, он просто показывает, что у них писюнов нет. Ну, дорогой мой, вы знаете, как вам скажу, как-то, знаете, постыдитесь уже. Вам должно быть стыдно то, что вас сделала женщина в пытках. Ты просто даже с помощью, как меня осталось только убить, да? Потому что пытки на мне не действуют, агония. Я даже в агонии пишу свои коды. Я встаю, трясу головой, я пишу свои коды. И я не виновата, то, что я вас вижу. Ну, как-то, знаете, можно показать, что у вас там наличие писюков есть. Или там только одни дилда. Ну, успокойся уже, ты понимаешь, это вот это уже вот тут.
Си оператор мне говорит о всякой сраке ебля, барловых и рагуры извращениях. А я в это время пишу свои стратегии кады. И как-то, знаете, наказывать рублем женщину. Вы знаете, стыдоба вот это, да, просто. Дошираковска. Которая пашет на определенные узкие сферы Российской Федерации. Ее дочь мученица просто со снятой кожей. Зачем умолять? Вы меня можете проследить мое вот просто положение, где я что и где была. Это понятно? Мне очень за тебя постыдно. Я знаю, что если ты такая вот просто тварь, это твои проблемы. Я знаю, как с вами ладить сейчас. Это понятно? Мои методы изменились. То есть понятно, как бы оскорбили женщину интеллигентную, как бы, ну, ее уже поймите, то есть тут уже поздно, то есть видите, как они написали, ты наказан, да, все операторы написали. Это ясно? Какие-то ублюдки, punishment, да, то есть, вот Нильс Мельцер, жестокое и бесчеловечное обращение и punishment, то есть наказание. Ну, если ты так наказываешь мелочно, я тебя накажу другими вещами, хорошо? Вот я лично, Виктория Александровна Попова, правозащитник. Договорились? Или мне что-то доказывать вам надо, убийцам детей? Я тоже могу тебя наказать. Зачем же мне вот просто как-то... Вот, а вот то, что я вам показала, эти рагура. Вот это вот то, что я чувствую день ото дня, то есть вот извращение, знаете, вот эти, вот сейчас я это поняла, я наткнулась это после статьи о маньяке японском, который убивал девочек. То есть вот знаете, вот эти извращения, как бы, причем я вот пытаюсь все отладить свою племянницу от вот этой манги, да, потому что есть манга красивая, да, вот какая-то жизнерадостная, а вот есть вот такое вот уродство, да, вот эти извращения половые, вот, да, как бы, когда показывают органы человеческие, там вот просто вот уже до шизы, да, то есть занятия mutilation, то есть с инвалидами, то есть когда пожирают черви, вот понимаете, помните, я вам рассказывала то, что они мне показывают, как у меня взрывается живот, как мне едят черви, мне выкалывают глаза, меня насилуют, меня делают вот такое, понимаете, сейчас я поняла, что это восходит к этим психиатрам, да. Вот, и дорогие мои, я, конечно, сейчас просто все это выложу, надеюсь, я это сразу перелью куда-нибудь, надеюсь, еще кто-нибудь сольет, быстро напишу и занимаюсь своими делами. Это понятно, какими делами, хорошо? И дальше хочу сказать, ящик Скиннера тоже тут при чем. Очередная шиза этих ублюдков, не людей, то есть вот этих серийных убийц. Ну, как бы, то есть ящик Скиннера, это, знаете, поведенческие факторы, бихевиоризмы называются. То есть тоже, которые применяют над жертвами пыток и вообще над мирным населением. Дальше идем. Ну, талибаны, понятно. Единственное, что я хотела по талибанам сказать. Дорогие мои, вот у нас просто есть... Это уже идет статья Российской Федерации, да, и вообще как-то международного сообщества, то есть именно по отношению к правительству. То есть оправдание терроризма и вообще как бы бездействие, да, вот как бы в международных вещах, то есть сообщество, я, конечно, понимаю, что там сейчас США, все прочее. То есть, radio frequency, да, RFID это называется, да, RFID. RFD. То есть дальше идем. Я как бы ничего вам не говорю, но, дорогие мои, вот просто... Я хочу сказать то, что...
Мы должны это все, все это остановить. Я буду писать в Германию. Я буду еще куда-либо выкладывать, но буду уже аккуратней. Я отрицаю повторять ошибки, знаете, вот многих правозащитников. Это понятно, потому что у меня и так в голове концлагерь. Ублюдков Чикатило. Которые просто должны быть истреблены, это ясно? И я сделаю что угодно, чтобы эти люди просто были отработаны, понятно? Не забудьте их жалеть. Косвенно там звездочки, о звездочках говорили, да, там о дедушке Ленина пионере. Это было проскальзывало у Зеленского сегодня. День флага Украины. 23.08 вчера был день российского флага. Косвенно, конечно, я понимаю, что они сливают именно мою инфу, потому что на просторах Ютуба российского и украинского нету таких видео. Потому что вообще ЛНР и ДНР это... корейская звезда, да, то есть Китай накладывает звезду на коммунистическую Корею. Это понятно, это взято с меня, то есть с моих видео. Нигде вы такого больше не найдете. Я думаю, что в такие вещи... Вот как сказать, вот пока петух жареный не клюнет, да, скажем так, когда уже полностью нарушаются права человека, и причем нет хорошей жизни, причем мирного населения, но вот вы, политики, да, то есть что такое регономика? Президент Рейган в 80-х годах, это Тирея Зеленский, да? То есть именно когда, извините, то есть именно когда происходят расколы либо Советского Союза, либо вообще именно гражданские войны, самые страшные, кровопролитные, причем уже длятся слишком долго. И вот это последнее видео Зеленского, где он там показал коммунистическую звездочку, да, скажем так. То есть, меня сливают, но никто не указывает мое авторство. Это понятно? А женщина так и сидит в пытках. Но я теперь тоже умею их наказывать не только рублем. Тут уже как-то бесполезно, да? Как-то надо полицию наличие мужского достоинства провести, да? Потому что когда вам уже бесполезно делать, то есть пытать меня наказывать, это уже бесполезно, да, потому что у меня просто 10 лет моей жизни, это просто пытки. Это агония, да, когда я просто в пытках, вот в агонии, сижу, занимаюсь кодами. Поэтому надо вызвать наличие мужского достоинства, да, чтобы проверить, нормально ли все это вот так вот делать, когда уже как-то поздно, да? Не надо догонять никакой поезд. Вам должно быть стыдно. В моем понимании, вы не мужчины. Это ясно? Пора бы угомониться уже. Вот вообще, извините, не вообще, а вообще, да? Вообще. Все войны приводят к разделам и переворотам, в том числе как такого вам, конечно, нигде не скажут, да, потому что у нас по телевизору врут про войну, врут про историков, врут про кого угодно, про политзаключенных, политпреследованиях, преследуемых, оскверняют, вешают статьи, понятно вам? В том числе, как Навальный идет, как они оскорбляли Дмитриева, как они вообще многих просто позорят и поносят.
Это понятно. Конечно, хорошо, что такие руки длинные, да, то, что даже под управлением Зеленский вспомнил про мою звездочку в Корее. Да. Дальше скажу. Как бы вот, серьезно говорю, то есть у меня видео, это вообще оно перемешивается, оно идет с Китая, да? Потому что именно в Китае наложение произошло, вообще Корейская война. Вы должны помнить об этом, это 25.06, 25 июня. По 56 раскалываются, 5-9, 95 квартал, понятно? Потому что 59 они часто вот просто используют как раскольники, да, то есть когда военные с 5 на 6, то есть что-то, что перемещается, но это хотя бы так банально сказать. Дальше. Мне, знаете, я вам так скажу, мне неприятно то, что как-то вы берете актеров, да, а потом повесите все на актера. То есть, мне кажется, вы такие люди обеспеченные, вы можете заработать просто актерским мастерством, чем просто сидеть на этих престолах, да, президентских, выполнять указания там, да, по 59-95 и прочим там 5-6, 156. То есть, понимаете, как-то вот эти люди, они, не, вот знаете, даже вчера я смотрела, МВД, Министерство внутренних дел, самоубийство. То есть Борис Пуга и Щелоков Николай. Вот эти два дела у меня тоже стоят, потому что я как бы, вы знаете, я это говорю, как бы то, что вот, ну, тут уже бесполезно. Скажем так, я это записала. Но у меня, вот знаете, просто у меня много уходит на другие вещи, да, скажем так, на просто на сражение уходит, да, то есть у меня нет времени тратить, ну, то есть я хотела бы заняться этим на расследование, да, вот даже хотя бы секретными обществами с вами, но я вынуждена делать другие вещи. Поэтому, конечно, вот так же, как Афган, предшествовало расколу СССР, да, то есть сейчас террористическое государство, да, вот даже cyber-touch, да, то есть террористический, вот, терроризировать, harassment, electronic harassment. То есть вы должны понять, что это как бы вообще 80-е, восьмерка, это 20, да, 21. То есть там все повторяется, дорогие мои. Вообще у них они схемы свои не меняют многие годы. Но понимаете то, что я не понимаю? Как бы мне не понять, почему эти ублюдки проплачивают просто псевдоученых и вот таких вот психиатров, сарагура, которые убивают детей в школах, да, и мучают женщин, чикатилы там пытают. Вам это ясно? Как бы тут закономерно, что писюн отсутствует, это ясно? Тут не может быть иного. Это ясно, это как бы просто, вот вам скажу. Дальше идем. То есть хотя бы, знаете, ну ладно, нищенские зарплаты. Но хотя бы детей бы не убивали. А просто, когда вы уже проводите массовые медицинские эксперименты над детишками, извращаете детей, насилуете, вы женщин насилуете на ютубах. Так я отсюда кое-что убрать не можешь. Знаешь, у меня и так тут срак и рагур каждый день. Как ты можешь сереть это уже? Вот знаете, есть такое выражение, опыт не пропьешь. Поэтому вот этих ублюдков, да, психиатров, это понятно? Дорогие мои, я не могу все делать сама. У меня очень много дел. И я в это время нахожусь в пытках. Мне еще надо работать. Работаю я через сквозь боли пытки, опять же.
И как бы, да, вот такое поведение Сбера, так что знаете, причем я это видео солью везде. Не надо мне там пришивать ничего, дорогие мои. Если вы не выполняете свои обязанности, а по защите мирного населения вы должны уйти. Это понятно? Потому что вот так вот, как лодке Курск по 141, там 114, дню рождения, там, извините, Шойгу, то есть конкретно удары по Министерству обороны, угрозы, да? Причем эти кадры не меряются уже много лет, у меня там еще кое-что лежит, то есть США. Это я оставлю себе на потом, самое вкусненькое. С этими кадами, да, то, что я нашла. То есть, понимаете, вот вы сейчас говорите, вы открещиваетесь от детей, от вот этих массовых убийств. И вот как делают вот эти суицидники, облачные киты, как детишек насилуют, извращают по интернету. Ну вот ты сидишь из киберпреступности, сидишь и смотришь на меня. Как у тебя еще глаза не выкололись смотреть на меня, на мученицу? Че смотришь-то? Может, пойдете убьетесь? Со своих мест сойдете? Начинает меня там давить, короче, подавляет, бары делает. Бары травма, да, вот как лодки. То есть давление. Дальше быстро скажу и буду уже, не знаю, буду заниматься. Брейвик. Тоже относится к 17.01, понятно? Брейвик, расстрел. Я вам на бумажках только что это показал. Это прямые кадры, понимаете? Но таких совпадений не бывает, дорогие мои. Это ясно? Семнадцать ноль один. Брейвик 22.07.7.11. Это прямой код. Керчь. И потом Мерч Бороздин. В тот день они. Вот это были новости, я сообщала в каком-то видео. Именно в тот день появились новости о том, что там. И, знаете, сейчас, конечно, буду заканчивать. Я, конечно, не все сказала. У меня просто уже надо заниматься. Надо работать. Сейчас у меня топит в подводной лодке. Объясню вам. Мне никто не дал шанс. А знаете, как я скажу, я сама его дала себе шанс. Когда просто в агонии я себя сломала, начала сливать кое-какую информацию, причем я не хакер, ко мне придраться нельзя. Понятно это? Отсутствует возможность просто придраться ко мне за определенные вещи, да? То есть мне никто не дал шанс, я сама себе дала шанс. Эти ублюдки не дают шанс, это не люди, запомните. Они начинают шевелиться, только когда вы работаете с ними именно по этому методу, да? Мне никто не дал шанс, дорогие мои, вот серьезно говорю. Я честно вам скажу, эти люди должны быть истреблены просто. И пусть дальше подтирают Нюрнбергскими кодексами попу своим детям. Потому что пока их дети живут и кушают вашу кожу мертвых детишек. Думаете, это справедливо, дорогие мои? А для чего у нас был прецедент мирового международного права в 40-х годах, в 46-м году? Для чего? Ну, наверное, для игнорирования, да? Дорогие мои, и причем я серьезно вам скажу,
Запомните, они никакого шанса не дают. Мне не дали шанс. Я сама себя сделала. Это понятно? И, к сожалению, мирная реформа социал-демократические с ними не проходит. Поэтому пусть дальше упираются и показывают о том, как они дилды занимаются со своими там кое-кем. Кое-чем, да? Это все уже доказано, дорогие мои. Мы гражданское население. Да, мы должны быть активны, проявлять свою гражданскую позицию. Но мы не обязаны выполнять. То есть дела и обязанности, кто за это зарплату получает, как Министерство обороны. Понятно? Логично? Я задаю вопрос. Поэтому вот так, дорогие мои. И держитесь подальше от вот этих арагуров. Просто блокируйте, потому что вот этими вещами они меня просто всю, вот как Чикатило, съели. Понятно это? Еще они меня дают вот в насилие, знаете, как я это называю. Есть такое плохое выражение на шары, да? Вот так они меня унижают мужчинами, да, там показывают всякие извращения. То есть, понимаете, вот это уже просто убогие, больные, психиатрические, кощунские Чикатило и все. Это понятно? Ничего, кроме смертной казни и истребления. И я повторюсь, я не Иисус Христос и не Далай-Лама. Это понятно? Надеюсь. Хорошо? Спасайте своих детей, дорогие мои. Эти извращенцы убивают детишек.